Стояло у дороги дерево. Высокое, гордое, сильное. Оно стояло в стороне от всех, никому не делая ни добра, ни зла. Оно никого не любило, никогда не цвело. Оно ни от кого не зависело, и от него никто не зависел. Дерево всех умело держать на расстоянии. И лес, и луг, и дорогу со всеми, кто по ней двигался. И оно всегда было таким. «Послушай, дерево, ты тут одно?» — спросила кошка. «Совершенно одно», — равнодушно ответило дерево. «И тебе не скучно?» «Совершенно не скучно», — так же равнодушно прошумело дерево в ответ. «И тебе никогда не бывает грустно, боязно или одиноко?» «Никогда. Я никого не жду. Мне никто не нужен». «Ах, — сказала кошка, — как бы мне хотелось быть независимой, жить одной и ни о ком не грустить». «Ну что ж, — с достоинством сказала дерево, — этому не так уж трудно научиться. Поживи рядом со мной. Присмотрись. А когда научишься, уйдешь и сможешь жить одна». «Спасибо», сказала кошка и осталась.
куда же ты, простонало дерево? Пока. Теперь я смогу жить одна, ответила кошка. Не уходи. Ты меня многому научила. Останься. Вот и вся история о дереве. Вернее, о дереве и кошке. Потому что если бы не кошка, у дерева не было бы истории.